Всем доброго дня. Следующая свап работа. Меняем 651 на 2,20 CDI АМ 646. Так, следующая свап работа наша 651. Заводится, но стучит. С Европы пришел. Все помыто. Тут было страшно в ну, Так же ж приятнее будет в работать. Бампер помыть. И еще я увидел, под капотом помыли все. Вторая машина. В Европе тоже специалисты есть. Он труба уже варена, и там вам не видно, я уже вижу, катализатор вырезан. Ну, так, тут трошки чище буду снимать 651. Все, работаем дальше. После снятия вымоем балки, рейки, коробку, все помоем. Так, 651 выняли. Все помыто. Чистенько, хорошо. Радиатор помыт. С Компрессор кондиционера. 651 сняли. Коробочка помыта. И завезли симпатичный 646. -й на розу комплектацию, чтобы турбины, генераторы, стартера и вся топливо поехала на ревизии. Работаем. Так, 651 выняли. Все помыто. Чистенько, хорошо. Радиатор помыт. С Компрессор кондиционера. 651. -й сняли, коробочка помыта и завезли симпатичный 646 на розу комплектацию, чтобы турбины, генераторы, стартера и вся топливо поехала на ревизии. Работаем. Всем добрый день. Закончили мы работу по замене 651 на 2,2 и 646 все масло залиты антифриз прокачан дизель и как всегда все красиво получилось кондиционер стоит трубка и едем к электронщикам Так, сів доброго ранку. Зробили ще одне переобладнання. Встановили ВМ 646 замість ом 651 Все на одному блоці, Ось так це все виглядає. Блок в салоні. Все після реставрації. Проводку зробили повністю по-іншому моторну. все переробили під цей двигун. Ось так це все виглядає. Саоні встановили тільки такий приборчик для температури двигуна та зарядки. Запуск зранку, все відображає, все працює. Заряд є, все робить. Работает двигун. По установці звертаємо сюди Сергія Петровича. Всі питання по установці, всі нюанси до Сергія Петровича. На цьому ми свою роботу завершуємо, віддаємо машину клієнтові, далі буде допрацювання машини. На цьому всім дякую, гарного дня, до зустрічі. 646-й Скоросной мост, Ну, страшно в дощ. льет без будки опасно зарядка нормально генератор с релизией температура нормально термостат новый все можете забирать свой автомобиль